Адам. Точно не макруха. Не знаю. а you. пулеви откуда? А, Если да. до меня приедут, я тебе сдам. Да за такую работу тебе руки подбивать надо. Джин, виски, джин тоник, зеленый мексиканец. Ну, пежо, шо? Правильно, жопа. Понял, что я такой ютубер хреновый? Чуешь, Адамчик, ну я, конечно, не специалист, но, по-моему, в ней стреляли. Початок серии. Саня на стонике. Что ты себе придумал? Ренджровера, не? Нет, вот она. Не, ну что, диви, глянь, нормально малыха. Центральный замок. А, ну. Все работает. Пик-пик. Шикардон. Ой, мої перші впечатления. Я машину ще не бачив, Так, чисто. Не, ну гарнесенька. Упереку побрав? Бо Начухано, вичухано. А ти що ты жалуешься, что? Да вот вона така сяка. Я не сказал, что она такая. Я сказал рыжички. Рыжички есть. нормально. Порожки, в принципе, есть. Пары полирнуться вообще легко. А эта сторона, глянь, А эта сторона? чуть Шикарно. Шикардос. А что там? какие -то... овалы. Та ты шо? Пионер... Как музыка, кстати, Пионеры. Хорошая. Овалы. А, да. Я не пробовал, но он говорит, хорошая музыка. А ну-ка. джинь джин. Ну, часы. Видишь, подкрушивает. А кондиционер, не? А я не знаю. С кондером, не? Ну, кондер есть, но не включается. Ну, так ты включишь а. скорость. О. А ну. И на холод, наверное, надо оставить. Ну, не знаю. Он на холоде стоит. помимо Шкоды, Сань, что еще, что еще у тебя помимо Шкоды есть? А ну показывай. Пежо. Э, Пежо. ну чуть-чуть надо посадить. Ну, Пежо, что? Правильно, жопа. Ого. Пиша, а как на ней ездить? Вот это да, бачи, какие грандиозный проект. Короче, там что-то было, подушка сработала, походу. И вот такая вот машина. Ну, Саня займається, куркуль, вже два карча моя Мені. написали в коментах, щоб я знімав абсолютно все. По Тому будемо пробувати такий от пробний контент з пробним сценарієм. Є робота на сьогодні у нас невеличка така, мало оплачуємо. Але... Ну як? Це більше допомога другу, але за це ще й деньги дадуть. Що Зараз перекусимо. стою на Макдрайві. Вчора був Октоберфест, на котрому ми так нормально туди не попали. Але предісторії <смі> да, збиралися поїхати на Октоберфест, пиво попити. Але пили джин, віскі, джин тонік зелений мексиканець. Коротше, все, що, все, що горіло і що не горіло. А сьогодні треба трохи позайматися роботою. Ну, дякую. Ладно, да. Полетели. О, М, как раз место есть для такого же седа, такого школеру Стану. Дайте мне еды. -мо. Это так прекрасно сейчас будет. Взял себе маленькую картопельку. Маленькую. Ну, треба, чтобы хоть что-то в рот попало особенно ну, кстати. Кисло солодкий соус. Маленькую кока-колу. И маленький бургер. я сейчас хаваю буквально за три укуса. Но ну, мне всего, в принципе, будет достаточно. В общем, включимся чуть позже. Став же бля такой самой машины, разумеется. Решил не снимать, не делать никаких подсъемов. Вот там еще номера, что-то. Ну, такое себе. Чуть-чуть машины снимать не сильно прикольно. Я наився. Реально очень сильно. Все, поехали сейчас побачить все-таки, чем я буду сегодня заниматься. Надеюсь, что я чем-то все-таки начну сегодня заниматься, а не просто, блядь, вот это пиздоболит тут направо-налево. Полетели. Короче, рассказываю, что у нас происходит. Я в Шкоде, которую купил Саня. Там есть режманчик. У меня все тут есть материальчик. И сейчас мы ее будем трошки подфарбовывать, делать экспресс-покрасочку. Поэтому не перемыкайтесь, зараз может что-то сниму интересного. Так, у нас время на часах 2.15. И нам треба успеть за сегодня сделать, как всегда, спешка и горячку. За сегодня успеть сделать вот этот вот рыжман на вот этой ярочки. Ну и вот это вот тоже надо чухануть, наверное, буду отколупать старый, чухануть, типа бонусом. За эту работу я, я к по, -по, по, товарищески, скажем так, взял косарь гривень вместе с материалом, и материалов там на 200 гривень И вот у нас, еще тут такой рыжманчик, За нього ми не домовлялись, Але якщо встигну, то що я ні? Може і його підчухає трошки. Так, що починаємо працювати, не гаємо часу, відкриваємо тут все. Поки міць, як завжди, я сюди приїжджаю не не поубиратися. Для того, щоб ви зрозуміли. Ось тут, тут ще більший гармидар. Йома. Ні, ну боляні, ще тут, до речі, я думав буде хуже. Так, ну і починаємо. приспособа, да, огонь. И начинаем делать то, что мы умеем лучше всего. Открывать машину. Вообще, нам на увазе, что портить автомобиль. Делаем это с уверенной рукой. И что мы тут бачим? Шпаклевочка уже была до нас. бачим вот такая у нас дырочка и что мы будем делать с этой дырочкой правильно заварим зеленой шпаклевкой это, ребята если что воспринимайте это как холодную сварку если кто-то скажет что обязательно треба варить то для этих ребят это холодная сварка машина блин два косаря стоя никто и варить не будет в таком случае конечно, все выгнало полностью Але до цього ще й довго Ще пару годиков так поїздити, я впевнений, нічого з ней не, не трапиться Шпакльочки Чуть-чуть вообще вот так вот Лишний замешал Як всегда вроді чуть-чуть, да -чуть. вроді и не чуть-чуть какое-то уебанство получается из-за дырки этой. Ну что ж, так-то и так. Да, да, прям на ржавчину. Да, за такую работу тебе руки подбивать надо. А чтобы найти, чтобы людина такой работой занялась, плакать надо, если знает такого человека от счастья. Переставил в машину, вот так вот, чтобы на солнышке подсохла шпаклевочка. Она сейчас очень быстренько на солнце высохнет, а в тени уже погода такая, что она просто не хочет сохнуть. Поэтому скоро вообще будем фарбовать. День шпаклюешь, другой день перешпаклюешь, и третий день только грунтуешь. Зима скоро. Что ж поделаешь. Тут мы чуть-чуть подшпаклевали. Тут уже перетерли. Поставил машину, так по козлячему, кстати. Но это треба для того, чтобы сохла шпаклевочка. Бо у нас экспресс же форбования за сегодня требуется все сделать тут короче горб вот не знаю короче его надо забывать так <таспорщик> да ты шо получается какое-то дерьмо не ну нормально ладно не совсем и дерьмо Покажу вам прикол. Вы же знаете, да, что я тут всегда фарбую. А у меня за забором этот дорога. А сейчас тут еще и ремонт дороги. Жестко вообще. Пылюка и целая куча. Блин, это мне не подобается. Такие условия шикардос. А сейчас я вам что-то покажу. Две годы прошло с часу, как Приехала машинка с рыжиком. Рыжика уже немае. Все в грунтовочке. Тут тоже пришлось так уголок заделать грунтом. Сейчас под водичку перетрем. На солнышке оно все подсыхает. И можно будет накидать базу. Есть потек вот невелочкий такой. Дуже-дуже неприемный. Есть подозрение, что он может Дуже долго сохнуть. Вот. Я иначе так его разогнал водичкой. Тут, ну тут пойдет по а, шкурку. Фен бы был бы, можно было. Бы... Чуть теплодуйку можно включить. Ну это этого вообще будет с теплодуйкой. Не знаю, что делать. Короче, треба, чтобы грунт нормально высох. Мы упираемся в это все. Мы сегодня надо доделать по-любому, мы не завтра уже на работу. Не знаю. Дуже-дуже погано сохнет грунт. Отвердосика я туда дал. Конечно, нормально, хорошо. Большая Но отвердос, трошка не из грунта. Так вообще не можно, наверное, делать. Но тут грунт 500 Тут Там ще жиденький. Тут я ще другий слой додавав трошки. Как-то так, блядь. Накинули. Короче, мы после грунта слой базы. Вот тут от грунтовочка видно. Але в цілому, уже если вот так вот, то даже практически ничего и не заметно. тут тоже грунтовочка. По-хорошему, тут надо было бы его хотя бы по канту так вот покрасить. Але, ну, типа тут экспресс-ремонт по бюджету. Поэтому как-то так. Но в следующий раз, наверное, даже если вот такие вот минимальные рыжики будут, доброго дня, то мы фарбовать им это все полностью по канту. Ну все, тут, тут притертость, тут полировать желательно, тут пятно какое-то непонятное. Тут теж виготовити, би його. Чуть би більше б часу було, було б нормально. А так, ну, в принципі, для такого, для такої задачі нормально. Я рахую, виходить. А там що Саня скаже? Нам лочку надо нанести, і все, в принципі, фініш. 5 годин на годиннику тобто все про все понадобилось 3 часа. Убрали режманчик, лачком вскрили, трохи не ідеально, є от моменти, косяки, але Блин, ну, можно было бы из них, конечно, постараться сделать. А я постарался и не получилось. Нормально. В проеме, кстати, очень все. Даже цивильненько, аккуратненько. А что это такое у нас? Потек? Да как так-то? Не ожидал я, конечно, такого. Ну, это полирнуться. Нет? и финишный штришок. Тика трошка схватила пицоху. Мы херачим растворитель для переходов. Який в теории нам должен убрать переходы. Вот. А там, как будет, так будет. Глянем. Да. Главное не переборщить с ним, конечно. Сляп, сляп, ляпс мась, мась, мась. И все, шикардос. Сейчас высохнет, И даже переходика, скорее всего, не буду. А может и буду. Хрен не знал. Ну, вроде штука работает. Короче, подъехал до Сани. Ну, а что, на солнышке оно еще более-менее. Ну, видно переход вот тут. Если приглядываться, видно все эти косячки. Но в целом, в целом. По сравнению с тем, что было, офигенно. Сейчас за цены Саня результат или нет. Саня оделся как перекуп оценивать работу еще раз здравствуйте да. Бачилась пару часов назад а. а, как-то так мне очень нравится да ну все классно Смотрите, если еще тень закрыть а не нет вот тут нет тут если вот присять куча мелких таких понял тут тоже сделал. машина 2006 года и 20 лет 20 20 на минуточку она а меня старше там совсем на чуть-чуть. Ну, вот -чуть. так вот. Видно, что это переход и этот пида, да? Спасибо тебе большое. И вот это все, ребятушки, за 4000 гривен. Обращайтесь к Сереге. Я уже сказал, сколько это кошло, поэтому вот как-то так. Замечательно. Экстренное включение, оно, гляньте, кто подъехал. Узнаєте машину чи ні? Ану, поставте на паузу та напишіть в коментарях. Поки ви пишете коментарі, поясню, що там відбувається. Зараз сижу, зніма, монтую відос. Зателефонував Адам, попросив про допомогу. Треба загрузити машину на лафет. Чим і займаємось далі. Тому що, думаю, якщо не розкажу, то ніхрена буде непонятно далі, що відбувається. Все, приємного перегляду. Продовжуємо. То это такой, то за таким вот підкатом. Привет, Адамчик. Yeah. Я если... Э, будет такая возможность прохайплюсь на тебе, на твой... Да? ...свой помирающий канал, да? Да не перестань. Э, в... А зачем никакой... твой помирающий я... канал? Потому я туда ни хрена не выпускаю. Да, потому что ты не снимаешь ничего. Ага. Ну, возможно, возможно. Але зараз Но сейчас, на данный момент, видите, не упустил возможность. Сидел, кстати, монтировал видосик и вставил сюда короточку. что я был виноват, что серия не вышла, бо я тебя не, забрал. Не, не, наоборот, серия будет в четверг. Серия по четвергам у меня. А, по четвергам? Да. Ну, не каждый, конечно, четверг, но когда выходит, то в четверг. А, а что это за кнопки? Подвеска. Подвеска? Да. Ничего себе. Спорт и комфорт. Спорт и комфорт. Есть все. А это так и надо, да? Да. технический есть двухсторонний скотч, никаких трудностей. Не помогает. Да, я понял, ты уже все пробовал. ну если скотч не помогает, то саморез может быть, как ты думаешь? кнопка Какие-то документы тут. Доверенность, что ли, Ладно, покладу сюда. Богато кнопок так. Лексус. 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 Я на Лексусе. Ну ладно. Ті пайки заведують рещиною. Да, так, да, це, це я. Сергій. Сергій є корч. Підписуйтесь без... на канал, ставте Сергій лайки. Сергій Да. Коротше, без нього тут ніякі діла не вирішаються. Да. І нам треба витащити цей автомобіль. Коротше, цепляємо так і витаскуємо все. Давайте. По куш... Заперечить назад цепляємо. Заперед. А вон, так, а, шо рулевал вообще? Ну, то, а вон и крутится че не? Она заводится, да? Я даже не знаю, да. Если бы был бы аккумулятор. А нет, тут аккумулятор раз разные вправо, влево, влево. В вырване, да? Да. Был один товарищ, у него такой очи тоже. Вправо, влево. Короче, давай, давай, давай. Я подъезжаю. Ага. А, давай руками попробуємо її назад толкнути. Давай, давай, подивимося, що куди катиться. Замкнулося а. а ключі? Чекайший вопрос. Киша, дамчик, ну я, конечно, не спеціаліст, але, по-моєму в неї стріляли. Не, не стріляли. Та як не стріляли? Аж мура нема там сзади. Ты что, не видел? Там пулевые вообще-то. Ты точно не Макруха, ты не подписываешься на Криминал. Я так и вижу. Арка за три часа и этот... и Криминал от Адама. Вот так вот эта серия будет называться. Офигеть. Понял, что я такой ютубер хреновый? Пришел, блядь, на ютуб. А тебе одна батарейка, это? Ну да, у себя одна. Я сейчас знаю батарейку. Добре, шикарно вообще. Чушь, это точно не криминал, Адам? Это точно, точно. Ну, блядь, как-то стрёмно. А ты сломай ключи, а, замок и все, и не всю Хорошо, давай. <свят> Чушь, ну я боюсь, тут уже мои пальчики остались. Ё-моё, жесть. Ну, Кажут, что не мокро. Короче, попахло криминалом, Адам уже скинул плафету. Не знаю, как пойдет дальше ситуация, но але... Пожартую я, все, сейчас вытолкаем их к чертям собачьим грузом на лафету и все. И погнали. Stress gonna... content for Adamowski. but I never feel pressed got a lot on my plate but I never get stressed. I'll take on the pressure like I'm missing this test all. Oh. Terry but like I'm chasing I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing straight to the bank to collect my payments. No negotiations. It's my way. I was born impatient. And like a damn Freemason I'll run this nation. Тачка на лафетике. Мы погнали, пока нас А точно не макруха. Не знаю. Давай, видела Я, А пулеви откуда? Так стало. жесть вообще. Ну ничего, вместе до конца, если что, понял? Знаю. Я если что ты. Если до меня проедут, я, я тебе помогаю. Если до меня проедут, я тебя сдам. Ты не знаешь, да, я живу? Знаю uh, этот. Uh... Я знаю, да, это разборка. Друзі, отакий от короткий, але змістовний у нас получився. Дякую Адаму за контент. Він всі дав в своєму стилі. В кого канал є... дякую, дякую тобі в кого дякую. канал є корч в мене чи в тебе? Що ти карчити за корчами на да, е, да. Все, Всі ще підпис... на Всі карчі на Троєщині. Тільки на краєщі? Е, підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково коментуйте, бо канал під загрозою. Якщо вдруг не буде нормальних переглядів, то. будем решать, чи варто снимать дальше, или нет. Все, всем пока.